Самуил Маршак. Тихая сказка. Эту сказку ты прочтешь тихо, тихо, тихо. Жили-были серый еж и его ежиха. Серый еж был очень тих, и ежиха тоже. И ребенок был у них тихий, тихий ежик. Всей семьей идут гулять ночью вдоль дорожек. Еж отец, ежиха мать и ребенок ежик. Вдоль глухих осенних троп ходят тихо, топ-топ-топ. Спит давно народ лесной, спит и зверь, и птица. Но во тьме, в тиши ночной, двум волкам не спится. Вот идут на грабежи тихим шагом волки. Услыхали их ежи, подняли иголки. Стали круглыми, как мяч, ни голов, ни ножек. Говорят: «Головку спрячь, съешься, милый ежик!» Ежик съежился, торчком поднял сотню игл. Завертелся волк волчком, заскулил, запрыгал, лапой толк, зубами щелк, а куснуть боится. Отошел, хромая волк, подошла волчица. Вертит ежика она, у него кругом спина. Где же шея, брюхо, нос и оба уха? Принялась она катать шарик по дороге, а ежи, отец и мать, колют волчьи ноги. У ежихи и ежа иглы, как у елки. Огрызаясь и дрожа, отступают волки. Шепчут ежику ежи: «Ты не двигайся, лежи! Мы волкам не верим, да и ты не верим!» Так бы скоро не ушли восвояси волки, да послышался вдали выстрел из двустволки. Пес залаял и умолк, говорит волчице волк: «Что-то мне не можется, мне бы тоже съежиться, спрячу я, старуха, нос и хвост под брюхо». А она ему в ответ: «Брось пустые толки, у меня с тобою нет ни одной иголки. Нас лесник возьмет живьем, лучше вовремя уйдем». И ушли, поджав хвосты, волк с волчицею в кусты. В дом лесной вернутся еж, ежик и ежиха. Если сказку ты прочтешь тихо, тихо, тихо.